Більшість людей під ранковими запахами мають на увазі не тільки аромат кави. Домашній затишний ранок пахне ще й свіжою випічкою, круасанами, печивом, булочками та вафлями. До речі, перші вафлі значно відрізнялися від сучасних. Виготовляли їх ще в стародавній Греції страв та сиро, а випікали на гарячих каменях. Після винаходу першої вафельниці в середньовічній Європі все змінилося. Пристрій являв собою дві металеві пластини, між якими розміщався шматок тіста. Вироби, що більш-менш схожі на сучасні вафлі, з'явилися в Німеччині на початку 12 століття. Потішити своїх рідних вранці можете і ви, тим паче, що приготувати домашні вафлі не так вже складно. А рецепт ми вам, звісно, надамо. Доброе утро! Сегодня на завтрак мы будем готовить бельгийские вафли. Ведь всем нам нравится и вкус, и аромат. Для этого нам понадобится мука 150 грамм, яйца 2 штуки, смесь ванильного и обычного сахара, 40 грамм масла сливочного и 10 грамм разрыхлителя. Берем яйца и растираем их со смесью ванильного и обычного сахара до белого цвета. Сегодня я выбрала способ замешивания венчиком. Кстати, это неплохая зарядка с утра. В общем, можно подкачать мышцы на руках. Дальше добавляем муку постепенно, для того, чтобы не было комков. И сливочное масло. Должна получиться однородная консистенция без комков, похожая на густые сливки или сметану. Замесив наше тесто, мы должны ему дать немного постоять в течение 5-10 минут. Открываем вафельницу и слегка сбрызгиваем маслом, для того, чтобы вафли при жарке не слиплись. Вот наша вафельница нагрелась, и мы можем жарить вафли. На каждую из половинок мы выкладываем буквально по полторы ложки, накрываем и ждем буквально 2-3 минуты. Ну вот, наши вафли готовы. Выкладываем их на тарелку. Вафли мы можем подать совсем чем угодно. Это могут быть сезонные ягоды или фрукты, различные соуса, джемы, кремы. В моем случае я сегодня подам с клубникой и малиной, крем-сыром и двумя соусами – шоколадным и крем-брюле. Готовим с любовью и в меру ваших фантазий. Приятного аппетита и доброго вам утра!